Махни и все. Лёх, да просто... Давай вперед! Чего? Езжай. Ты поколи... А, блядь, там... Да не заедешь ты сюда, блядь, тебя сейчас развернет нахуй. Заедь. Езжай прямо. Стой. Выкручивай колесико. Пиздец, да? Блин. Охуеть. Охуеть, да, блин? Просто пиздец, блин. Сука, помойка, да, блядь? Вперед, пиздец, как белорус, блядь. Охуеть, блядь. Это вот резина. Пробуй. Не надо, ёпта, я тебе. Давай. Она сейчас жестко свалится нам. Раз. Все. Давай назад. Обратно в яму, давай, Миш. Обратно в яму. Немного. Миш, Я тебе нахуя выпал. Стой, все. Миш. Выкручивай колесико. Обратно в яму и опять сюда заедешь. Все, нахуй. Опять. Во. Охуеть резина, блядь. Резина просто бесчумовая. Ну не зря же ее для армии. Просто пиздец, блядь. Резина просто. Вот, давай. О, чуть-чуть двинулся. Хорош. Давай. Хорош, эй, блядь, сейчас ты заедешь по ним, дури эта голова. Охуеть, блядь. А, блядь! Ёп! Назад! Опять навод сел передний, хорошо сел. На переднем мосту! Все побежали, блядь. Блядь, хочется и так посмотреть, и так.
Чего? Колесо спустил, скорее всего. Брызнуло прям, да? Псык. А? Что-то прям брызнуло. Псык. Не, а как? пизда. Почему? Вот она. Вот, смотри. А, нет. Да и нет, это нормально, все нормально. Может, немножко, да, спустило? Ну, может быть, да. Не, нормально все. Так, вперед поедем. А что он нахуй? Сюда подспустил, надо подкачать надо. А где спустилось-то? Передняя левая. Да, скорее всего. А что брызнуло чуть-чуть. Вот, давай, выбирайся, выбирайся. Хорош, стой как нам. Куда руль, нет? Куда руль? Почему? Старайся как будто заехать, потому что ты сейчас находишься, тебе говорят в колее, но это нет. Понимаешь? А сейчас сюда.